Были, были уже у вас задействованы, они уже действуют, чтобы мы э, такой, имели э, представление о том, что, чем вы можете помочь городу Дубно ну, и Дубинскому району. Что может быть, ну не не говорю под копирку, там, перенести да, да. сюда, а э, вот на э, да, да, эту тему, пожалуйста, угу. несколько слов. Uh, скажем так, то есть uh, uh, у меня были разные инвестиции от ресторана до э, лошади, э, пытаюсь взять какой-то самый лучший э, из примеров. Э, есть у нас э, бизнес, связанный с э, лошадами. То есть у нас были люди, э, которые э, ну, развлекались там с лошадями, у них были свои э, и так далее. А мы организовались э, их э, как общество, мягко говоря, там без юридических, вот это все Но mm -hmm. Просто группа людей, которые любят лошадей. А, нашли они а, организации, а, я нашел, шло мне них организации в Америке, там это любители лошади, скажем так. И они помогли их а, пойти и найти пушни, а, это как называется, седла там содея лошади Снаряжение. Mm -hmm. Да, да. И а, они теперь ходят а, в школе. Uh, и там катают детей и так далее, и мы uh, разработали такой, скажем так, он очень маленький, но бизнес-модель, чтобы платить за корм и так далее лошади. То есть и, и там люди в это отчество, это казаки, это дети, это студенты разные, и так они, ну, мы там, место нашли uh, в городе, там, где мы ставим это лошади, ну, и так далее. То есть он небольшой бизнес, но работает. Mm -hmm. uh, еще uh, в Каневе у нас речка, мы uh, разговаривали с городом, uh, получили под аренду какой-то час плаж, договорились, что мы не будем там продавать пиво, мы не будем там заниматься бизнесом, но сделали яхт-клуб. И uh, мы все кинули деньги, uh, ставили понтоны, uh, в сезон пускаем, uh, берем на себя ответственность, чтобы там всегда был чистый порядок, и любой человек может туда идти. Uh, и мы там все ставим там наши лодки, Um, работали в проект uh, тоже. Сейчас он не работает, но какое-то время uh, у нас то же самое, если возвращаться к мелким делам, там, uh, бабушки, овощи, фрукты, uh, они часто продавали на трассе и часто они продавали на базар в городе. Ну и цена достаточно низкая, uh, мы организовали uh, через uh, маршрутки, которые едут в Киев каждый час что раз во вторник они собирают э, фрукты, то есть они платят, каждый платит какой-то взнос, и они едут в Киев, и там маржа там 30-40% лучше. То есть сейчас...